Пойдем, пойдем. Да. Давай экскурсии. Что, тут есть у вас? Есть все. Турок любой. Любой, да? Да. Бач, бачу. Бачу. Мармур, да? Это мугла. Ага. Империадор. Империадор. Это кеш, не, не знаю. Император Лайт. Ага. Это грек. Греция, Это, да? Это тоже турок. Это ага. испанец. Ага. Это испанец. Моечки есть уже готовые. Ага. Это на заказ начинают пользоваться спросом. Да, сейчас такая история набирается. набирает. Цельного мрамора, не клеена, ни хера. Ониксовые, тревертиновые, мраморные. Ага. Угу. Понял, понял. Так, тут тоже я бачу, тут все в слэбах у вас. Да, тут оникс, тревертин. Угу. Опять же тревертин. Что вы на пол, если, например, двадцатка на мощение нарезаете вот. или плитка просто? Не, можно заказать. Да? Заказать месяц, полтора максимум она везет. Ага. Сейчас машины ходят, на, лад этим. Машинами. В этой вот мало есть еще. Это mm. уже Это же вот граниты. Граниты, да? Да, вот это вообще бомба. Это что за все... гранит такой? Это натуральный, все торчат, но не знают, куда его применить. Он обалденный. Украинские границы. Наши, да? Да. Сапиница, да? Мазарит, ага. Поход, Малышнодоровка. Опять Мазарит. Масловский. Угу. Мазарит и как говорили дальше. Ой-ой-ой. Да. А вот кварц здесь. Вот это все кварц, да? да? Вот это кварц, да. Под мрамор. Это турецкий, не Китай, ни Израиль, это хороший тур, хорошее качество работает. В принципе, разгуляться есть, поработать есть. Есть, бачу, бачу. Вот и в плитках. Це у нас, ага, понял. 300 на 600, да, у нас есть полясини О, Ой-ой-ой, красота. Да, на лестнице. Красота. Красиво. Добро. Угу.